Не один, читает автор Лилия Носко. Кто-то бродит по ночам в комнате пустой, чьи-то тени тут и там, страшно. Ой-ой-ой, не могу без света спать. Мама, выручай, кто-то лезет на кровать, цапнет невзначай. Ух, да это ж кот Матвей, как ты напугал! Я кота обнял скорей, чтоб не убегал. Как я рад тебе, мой кот, будем вместе спать. Ну давай ко мне, вперед, в теплую кровать. Мне совсем не страшно с ним, даже в темноте. Ведь сейчас я не один, и исчезла тень. Кот мурлычет в тишине, мягкий под рукой, и приходит сон ко мне сказкою цветной.